Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня у нас в гостях очень необычный коллектив. Сегодня у нас в гостях хор ветеранов «Никельчане». Вот каких только коллективов нет, все они работают на заводе. Расскажите мне про ваш завод. Во-первых, здравствуйте. Здравствуйте. Расскажите мне про ваш завод и про ваш коллектив. Ну, про наш завод я что скажу, хочу сказать. Я пришла на завод в 1968 году, пришла секретарем начальника плавильного цеха. Ну, потом как бы все профессии освоила, также выступали в художественной деятельности, затем ушла на пенсию в 90-м году. И чем заняться? Пошла в эту ветеранскую организацию, в Совет ветеранов, в наш заводской выбрали. Ну, а потом стали ездить на Едкуль. У нас же база отдыха Едкуль была. И мы стали ездить на Едкуль. Значит, это самое, в одной из поездок, это было в 2000 году, в ноябре месяце, вот так же сидели кружком, там у нас такая веранда очень хорошая, отстроили тоже дворец культуры, значит, и пели, и говорим, ну, баянист у нас был, как из клуба, из досугового центра. Ну, а что делать-то? Мы так хорошо поем. Давайте организуем хор. И все. А была в то время директором Фокина Надежда Петровна. Она и говорит, а в чем дело? Давайте все. И мы записались, 25 человек. Все, из плавильного, из сушильного. Ни одной не было, чтобы она в конторе, которая сидела. Все вот на горячих цехах, и на таком производстве. Ну и стали заниматься там, и баяниста дали, значит, и руководителя нам дали, Меньшикову Наталью. Вот. Ну, конечно, у нас не было этих костюмов, у нас была как пионерская форма. Черная юбка, белая кофта. А Людмила Анатольевна, когда у вас появилась? А Людмила Анатольевна у нас уже после всего этой эпопеи, как раз уже 4 года, да? В апреле 5 лет. Да, вот будет, юбилей. Будет юбилей в апреле 5 лет. Ну, там у нас все было хорошо, все нормально, как говорится, ездили, обслуживали ветеранов и по городу занимались, как говорится, на всех мероприятиях. Во все города нас тоже приглашали. У нас в Озерске, в Снежинске у нас коллектив, который к нам приезжал, все было хорошо. Ну, это было в то время, когда еще существовал никелевый комбинат. Завод, да. А сейчас, на самом деле, кроме Людмилы Анатольевны, у нас никого нет. А что с комбинатом? А с комбинатом приказал долго жить. Приказал долго жить. Вот. А комбинат первенец цветной металлургии. Когда распался комбинат, у меня в Совете ветеранов было 2350 человек. На данный момент у меня 1900. Потому что там же ведь, как говорится, уходили и приходили, а сейчас все на этом месте. Но мы продолжаем работать и советом, и хором. Я из-за того работаю, пусть, как говорится, нам денег не надо, работу давай. И вот мы поэтому, мы такие же. Мы это самое, как говорится, не за деньги работаем, а за родину. На аплодисменты. За аплодисменты. Вот настоящая русская душа. И Людмила Анатольевна у нас молодец, она нас поддерживает, потому что мы уже как бы тоже не первой молодости, но еще голосистые, так ведь? Нет, молодцы, они у меня молодцы. Вот. Я пришла к ним 5 лет назад, ну вот в апреле будет. Конечно, я боялась, думаю, как я буду с ними. Но мне очень хочется отдать должное, что они сохранили почти полностью свой костяк первоначальный, который был 20 лет назад. Да. Кто-то пришел вновь, кто-то ушел, но костяк в хоре остался прежним. И они все работники, как сказала Галина Михайловна, они все работники никелевого комбината. Они у меня молодцы. Да. Мы стараемся. Она для нас вот как дочка. И мама, ее тоже, Надежда Ивановна, она тоже к нам ходила, нам помогала по первости, как говорится. И мы сейчас у нее также костюм есть, и все, вот она немножечко поправится, и опять с нами встанет в строй. Мама у нее руководитель Зарянки, народница. Это вообще у нее коллектив золотой,
коллектив Урала. В следующий раз фонд. Зарянку привезете. Нет, Нет, они уже распались. К распались. сожалению, Мама когда ушла, Надежда Ивановна и всё, уже да. ушла на пенсию Да. 2 года назад. Вот знаете, это большая такая Да, проблема. и У коллектив нас в пандемию огромное количество коллективов распалось, и я прям очень надеюсь. А вы молодцы. Мы в пайке. А мы потому что плавильщики, облигомщики. Да. Мы Они в пайке. закаленные. Мы металлурги. Виноват, жена или теща, теща виноватая. Один казак нет, не гуляет, один казак нет, не гуляет. Стояла, думала, казаченька молода, стояла, думала, казаченька молода, казаченька молода. Ой, сад, виноград, зеленая роща, а кто же виноват, жена или теща, теща виноватая. Он себе невесту выбирает, он себе невесту выбирает. Стояла, думала, казаченька молода, стояла, думала, казаченька молода, казаченька молода. Ой, сад, виноград, зеленая роща, а кто же виноват, жена или теща, теща виноватая. Из деревни русская крестьянка, из деревни русская крестьянка, стояла, думала, казаченька молода, стояла, думала, казаченька молода, казаченька молода. Стояла, думала, казаченька молода, стояла, думала, казаченька молода, казаченька молода. Ой, сад, виноград, зеленая роща, а кто же виноват, жена или теща, теща виноватая, теща виноватая. Ой, сад, виноград, зеленая роща, а кто же виноват, жена или теща, теща виноватая. Вот я думаю, что благодаря нашему телеканалу, все ищите наш телеканал, телеканал народной музыки, мы выходим практически по всей стране. Все, кто не может нас найти, значит, добавляйтесь к нам в группу в Одноклассниках в «Искры камина», добавляйтесь к нам в группу ВКонтакте в «Искры камина», пишите, задавайте вопросы, говорите, откуда вы, и мы вам скажем, в каком провайдере, на какой кнопке круглосуточный федеральный телеканал народной музыки. Вот я думаю, что и благодаря нашему телеканалу многие коллективы, которые в пандемию распались, все-таки обратно соберутся, начнут петь, потому что теперь есть такая вот площадка, на которой мы вас можем показывать каждый день. Мы очень рады. Мы, во-первых, мы очень рады, что Владимир Владимирович Бурматов, Да. побывав у нас в конце года 2020-го, и вручив нам Это сертификат вообще... на пошив костюмов, на приобретение новых костюмов, мы очень ему благодарны за то, что он посоветовал вам, Полина, обратить внимание на наш коллектив и пригласить к себе в гости. Да, Мы это были с в его легкой восторге. Да, спасибо ему большое, что он нас не забыл. Он тут у нас все знает, Ой, все такой про он вообще, вот мы благодарны вам и Владимиру Владимировичу. Это
умница, он вот не стесняется никого, всех приучает, со всеми разговаривает. У него нет такого вот, ну, не Да. свысока смотрит. Да. Вот как простой, обыкновенный. Я вот, например, Хотя большой государственный человек. Да, да, да. А вот ведет-то себя как хорошо, молодец, ведь умница. Помогает. К другому вот он еще ничего, а к нему уже не подойдешь. А здесь, пожалуйста, мы говорим, да как? Как? Я говорю, так вот так вот. Нужна Подошла, помощь. поговорила и, пожалуйста, говорю. Ну, конечно, может быть, мы ему понравились, может быть, и нет. Не может быть, А если точно нас сюда понравились, пригласили. да. Да. А Конечно. потом сказали, что, потом уже слухи, что нас сюда, батюшки. Сережа говорит, мама, да там вот про вас пишут, что вас приглашают, а Полина, дочка. Ба, говорю, о, все, надо кому-то сказать, надо кому-то сказать. Слушайте, расскажите, как вы вот выпросили... Мы высаживали деревья. Да. Так, Владимир Владимирович привез кустарники, Яблони. краснолистные Да, у яблоньки. начальной школы на никеле. Стоим. Я говорю, Галина Михайловна говорит, пойду подойду. правильно. Нечего скромничать. Да, она так свободненько, хорошо к нему подошла. Он так с ней хорошо, мило побеседовал, выслушал ее. Я говорю, я не Ну, знаю. все, и договорились. Да, вовремя, не вовремя, говорю, подошла. Да, говорю, что скажу сейчас, говорю. Он говорит, а что вы хотели? Я говорю, да вот это есть, так Ванька есть, так Маньки нету. Вот так вот, говорю, надо. Костюм, говорю, надо. Нам 20 лет, говорю. И хочется, мы же, говорю, духом не падаем. Коллектив неохота это самое распускать. Все, что делать-то, говорю, тем более сейчас он и говорит, ну так давайте, да сколько надо, он мне так улыбается на меня, а я стою и говорю, ой, а я не знаю, он улыбается и говорит, вот давайте узнайте, сколько надо, пишите, рассчитайте, и все. Ну, ведь недолго думая, тут же бац, и сделали. Правильно. Да, челобитную мы написали. А мы это Подписи поставили, Ага, да. мы это быстренько. Вот, то есть человек слова. Ну, Правда? Да. Держит слово. Людмила Анатольевна все документы все сделали с Еленой Васильевной из городского совета ветеранов. Вот они. Я говорю, дай вам Бог. Вот Людмила Анатольевна у нас вот она мама, хотя она, конечно, нам дочка, но мы вот к ней, на нее Богу молимся. Вы знаете, Бурматову можно верить, доверять. Если бы Да. были все депутаты такие, это было бы здорово. Тогда у нас бы Государственная Дума работала так, как надо. Вот. Я считаю, что за него нужно голосовать, и чтобы он был всегда оставался Да, в Государственной да. Думе, и чтобы он помогал нам. Но во всяком случае, Уфалею Да. он очень хорошо помогает. Ну, не только Да, Уфалею. У да. нас Кыштым Ну, снимался, то да. же самое А говорят. нам кажется, что нам А нам-то да. Огней так много золотых на улицах Саратова, парней так много холостых, а я люблю Бурматова. Парней так много холостых, а я люблю Бурматова. Ох, рано он завел семью, печальная история. Я от себя любовь таю, а от него тем более. Я от себя любовь таю, а от него тем более. Его я видеть не должна, боюсь ему понравиться. С любовью справлюсь я одна, а вместе нам не справиться. С любовью справлюсь я одна, а вместе нам не справиться. Я от него бежать хочу, лишь только он покажется. А вдруг все то, о чем молчу,
само собою скажется. А вдруг все то, о чем молчу, само собою скажется. Огней так много золотых на улицах Челябинска, парней так много холостых, а я люблю Бурматова. Парней так много холостых, а я люблю Бурматова. А вы знаете, мне еще хочется сказать, вот у нас два мужчины, вот они с самого начала, Да, с самого начала ходят, бросают все, идут и поют. Вы слышите, какие у них голоса хорошие. А одному уже 83 года, а тебе А мне только 70. всего лишь. Юбилей был в прошлом году. Вот. Он почетный Так что, металлург у нас. Да, хочется прямо вот их отметить, что они все-таки вот любят Молодцы, эту песню молодцы. народную, русскую песню, с такой душой, с таким желанием поют они. На них приятно смотреть, с ними приятно общаться и петь приятно. Спасибо, что вы у нас есть. Да. Я вот еще хотел сказать, почему мы не распались. Потому что мы любим русскую песню, Да. любим сами петь. И к тому же коллектив сложился за много лет уже такой, что просто хочется вместе собираться Встречаться. и вместе что-то делать. Хоть петь, хоть пить, хоть И день плясать. рождения, и все всё вместе вместе. проводим. Все вместе В делаем. общем, у вас такая команда. Да. Ну вот такая команда, и мы все решили, что будут выбора, и мы обязательно будем голосовать за Владимира Владимировича. Да, будем. Это наш родной теперь наш родной человек. человек, да. Мы только за него, потому что человек слово. Если он сказал, значит он сделал. Вот таких Да. бы побольше начальников. Да, у нас таких такая же, побольше бы у нас была депутатов бы такая же таких. ситуация, когда были проблемы у передачи «Искры камина», он сказал: я все, что нужно, буду помогать, делать любой звонок, 2-3 дня вопрос решен. Любой звонок, 2-3 дня вопрос решен. Да. А вот знаете, у нас еще какой вопрос? Болевая наша точка, у нас очень маленькое помещение. Вот нам бы дать разрешение немножко расшириться. У нас там есть рядом с нами помещение, которое... А там, я так поняла, что что-то будут строить у вас. Да, Вот, он что-то говорил, делать, да. да. Ну, пристрой он, да, он говорил насчет Что-то, пристроя. что-то у вас там будут, какие-то дворец. Я так поняла, что вот сейчас скоро Вот этот дело в том, вопрос. что Видимо, мы приходим, весной они что-то планируют. костюмы Да. снимаем, они Вот, у нас были на спинке стула. Но сегодня нам Уже все будет сделано. Да. кронштейны Меня не привезли, вроде слушаете. бы это самое. Они там сейчас, вот он нам как раз рассказал о том, что там дворец будут приводить в порядок, там много, что там прям целый список всяких планов. Молодец. То есть не оставился? Нет, Я-то, нет, он нет. еще Ну, тогда... Это он, как наверное, бы, про дворец говорил, это а не мы-то не решается, дворец. это быстро не решается, там много что будет Нет, про делаться. Досуговый говорил. Про Досуговый, приезжал, да. Досуговый приезжал, Про говорил Досуговый. тоже, что вот мы сейчас где находимся, в подвальном как бы помещении, и там будут расширяться, там площадь есть в это время, чтобы побольше детям было только. Чтобы, вот рядом у нас комната есть, но они хотят для детей. А мы бы, вот в ее бы, ну никак. Ну, я думаю, что там, когда ремонт начнется, вам надо будет тоже ходить и просить. Ну, о чем речь? Когда мы были на войне, когда мы были на войне, там каждый думал о своей любимой или о жене. Там каждый думал о своей любимой или о жене. И я, конечно, думать мог, и я, конечно, думать мог, когда на трубочку смотрел, на голубой ее дымок, когда на
трубочку смотрел на голубой ее дымок. Как ты когда-то мне лгала, как ты когда-то мне лгала, что сердце девичье свое давно другому отдала, что сердце девичье свое давно другому отдала. Но я не думал ни о чем, но я не думал ни о чем, я только трубочку курил турецким горьким табачком, я только трубочку курил турецким горьким табачком. Когда мы будем на войне, когда мы будем на войне, навстречу пулям полечу на вороном своем коне, навстречу пулям полечу на вороном своем коне. Я только верной пули жду, я только верной пули жду, чтоб утолить печаль свою и чтоб пресечь нашу вражду, чтоб утолить печаль свою и чтоб пресечь нашу вражду. Но видно смерть не для меня, но видно смерть не для меня, и снова конь мой вороной меня выносит из огня, и снова конь мой вороной меня выносит из огня. Когда мы были на войне, когда мы были на войне, там каждый думал о своей любимой или о жене, там каждый думал о своей любимой или о жене. Хоп, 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 эй! Мы еще хотим похвастаться своими дипломами. Да, давайте, расскажите мне про ваши дипломы. Дипломов очень много. Это На у нас за какие последний конкурсы? только вот год, наверное, года полтора. У всех пандемия, а у вас, значит, А у нас нет. Раз вот урожай. Вот диплом урожай. из последних, штук- который мы получили. Штук на- 70, Да, наверное, еще этих там у нас дипломов такой висит. У огромный. нас там Точно я не 55 знаю. еще висят. Один из последних дипломов, которые мы получили, участвуя в онлайн-конкурсе, это диплом лауреата первой степени. Ну вот. А говорят, хор ветеранов, онлайн-конкурс, все в порядке. Да. Сейчас еще поедем. Ну, как бы еще Ну, вышли, если еще, закрывали. конечно, сейчас приходится работать в таком формате, куда мы не отстаем, мы стараемся. Но эти все дипломы наши, «Пою мое отечество», мы принимали участие, получили лауреата. Диплом лауреата третьей степени, это «Золотые россыпи Урала», тоже наш областной, всероссийский, он даже, по-моему, сейчас уже стал. «Наша Родина Урал», мы получали диплом третьей степени. В общем-то, мы как бы, для нас это достаточно почетно. Ну, самое главное, чтобы разрешили нам собираться и петь. Ну, это мы уж будем ждать, когда нам скажут пандемия у нас для вперед, всех, да. и мы все рванем на репетиции. Да, у нас тоже звонят зрители, которые ходят к нам на концерты, потому что мы в Металлургическом районе концерты устраивали, ну, каждый месяц точно, а иногда и чаще. Все концерты всегда бесплатные. Вот все концерты, на которых съемки передачи из Кракамина, они всегда проходят бесплатно. И каждый желающий из любого района может к нам приехать. Главное знать явки, пароли, где проходит, вот, потому что мы особо так не афишируем, потому что, чтобы не было давки, вот, и сейчас концертов-то нет, не разрешают, и у нас звонят люди, говорят, ну когда, мы уже так соскучились, а мы выходим, значит, в Копейске, в провайдере Инсит, у нас есть там наш свой телеканал, и наши бабушки из Копейска, они, значит, прознали, были выборы в ЗСО, говорят, ну, наверное, у них будет какой-нибудь концерт, а нам разрешили несколько концертов провести. Вот, и они узнали, где мы снимаем обычно, позвонили туда во дворец, приехали из Копейска, представляете, другой город, приехали.
Я говорю, вы там, он говорит, мы вас вычислили. Фанат. Вот фанаты какие. Я говорю, мы, говорит, вас каждый день смотрим с утра до вечера, прям включают, как утром включают, так до самой ночи смотрят Да, и молодцы. поют. Там как раз у нас и со словами, и все, и они там все самые популярные, любимые русские И мы. народные песни. Не сдадимся. Нет, мы не сдадимся. Нет. И мы не то, что мы не сдадимся, а мы еще приедем к вам в гости, Конечно. если вы нас позовете. Мы позовем. С большим удовольствием. Давайте, всем конечно. В новых платьях теперь. В новых платьях. новых. Надо же Новых, обновить. мы будем, да. Обновить в новых Владимир платьях. Владимирович говорил, что Мы много должны обязательно обязательно. перед всеми похвастаться. Похвастаться, правильно. А как раз в нашей Да. передаче как раз можно похвастаться новыми Да. платьями. Вот скрылось солнце за горою, стоит казачка у ворот. На дальний путь глядит с тоскою, и слезы льются из очей. На дальний путь глядит с тоскою, и слезы льются из очей. О чем, казачка, плачешь? О чем, голубушка, грустишь? Одна в груди печаль кручина, велят мне милого забыть. Одна в груди печаль кручина, велят мне милого забыть. И вот в станицу едут сваты, не милый едет, а другой. Возьмет постылый и богатый, и станет звать меня женой. Возьмет постылый и богатый, и станет звать меня женой. Расчешут косу мне густую, проводят с песней под венец. Зачем казачку молодую ты в дом чужой отдал, отец? Зачем казачку молодую ты в дом чужой отдал, отец? Вы знаете, конечно, это очень здорово, что вот есть такая передача. Ну, во-первых, конечно, это светлая память вашему папе, потому что он такой пласт поднял, большой пласт, великий пласт русской песни, русской музыки, гармонь русскую. И это он все делал, потому что он любил это. У него это
Он жил, Он дышал, не мог без этого дышал, да. Так Это он же- состояние он души сам у него делал всю было. дорогу. Вот. И я такой счастливый человек, что он снимал о нас передачу, и что я лично с ним была знакома. Поэтому его светлая ему память. Вот. Рано он, конечно, ушел, очень рано. Но это очень хорошо, что вы Ну, мы просто не держите. могли это бросить. Продолжаете хорошо. Вот, со слезами на глазах, потому что когда только объявляет у нас в Уфалее, что Вольфович едет, вот все выборные кампании же, он вот это вот все проводит. Такие песни, ну, такое впечатление, как будто вот пришел бы, сел бы вот на сцену на эту, вместе с ним бы посидел. Ну, всегда Простой по-свойски, человек. как свой, да, свой человек, очень который член твоего простой, коллектива. Да. Да. Мы вообще к Он нему очень запросто, прямо простой сначала человек. А первое время, глаза когда у него познакомились, какие один добрые раз очень так глаза. волнительно Да. было. Ну что, профессор, такой человек, Да, такой, да. думаем, ну как, а тут, ну по-свойски прям, вот как будто Он мы был 100 такой лет друг простой, друга да. знали, как будто этот коллектив А какой видел. музыкант, Да. какой музыкант, баянист. Когда вот знают, как мой муж играет, он заслуженный работник культуры, и вот когда он снял передачу, мы сняли передачу, ну и ваш папа взял баян и сыграл. И мой муж сказал, если бы я знал, что вы так играете, я бы никогда не стал сниматься и играть. Но я думаю, что он, как человек глубокий, как человек-профессор, он, для него было очень важно именно сохранить простую русскую культуру, вот именно простую, как, Да, как обычные люди поют, не какие-то там, потому что он всегда говорил, ну вот профессионалы, кто вот в институтах там закончил, их учат пробивать себе дорогу, конкурсы, это же все равно ты какой-то план себе пишешь, как ты станешь сначала Да, там да, вот да. это, потом то-то, а простые люди там, соцработники, доярки, вот как вы в цехе работаете, у них таких планов нет, они просто любят песню и поют ее так, как они могут ее петь. Не так, Это как их такое там даже кто-то научил или где-то. Застольное такое пение, вот именно Да. такое, что вот именно то, что мы можем за столом спеть, мы можем и вот тут спеть. Да. И то, что мы сегодня пели, мы сегодня за столом можем это петь. И вот именно он вот это вот все поднял. И эта культура, она же существует тысячелетия. Вот власть приходит и уходит. Да, Сегодня да, один правитель, завтра другой правитель. Один губернатор его любит, другой губернатор его не любит. Там эти то и сё. Он говорит, какой бы царь ни был, хоть Иван Грозный, да. хоть не Иван Грозный, как пели, так и поют. И вот это он считал важным сохранить. И искры камина будут вечны. Да, куда они так денутся? думаю. Мы тут уже все прошли. И огонь, и вода, и медные Медные трубы. трубы, да. Всё уже Вот, когда Вольфович приезжал в Уфалей, во дворец набивалось народу всегда больше, чем на любой концерт. Да, это да. Он снимал передачу в последний раз у нас. Это было у нас там прям битком и балкон, и весь зал. Ну, и сразу, вот как только артисты все говорят, налетели. и этот То есть концерт Вольфович, и у нас и получился вора хорошо в то время проходят, все нормально, все люди приходят, напоется, ведь он поет, а мы-то в зале тоже чмокаем, сидим, Да, поем. ведь тоже Так да. мы-то тоже ему подпеваем. Да, да. Да. Так у нас точно так же на концертах сейчас, вот мы проводили сколько концертов, вот прям с первых нот, вот только Да. вступление сыграла, первая нота первого куплета, и весь зал хором. Лишь представлю тебя на минутку, станут мысли светлые легки. Снова видятся мне незабудки, что растут по лугам у реки. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, голубые, как небо, глаза. В глубину этих глаз окунуться, прелесть скромной познав красоты. И захочется снова вернуться в край лугов из мирской суеты. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, голубые, как небо, глаза. Снова это весеннее небо мне напомнило цвет твоих глаз. А с тех пор, как на родине не был,
вспоминал их, конечно, не раз. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, голубые, как небо, глаза. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, не забуду тебя никогда, не забуду тебя никогда.